Я уроженец города Днепропетровска. Весной 2015 года уехал в Крым. Там совершил правонарушение в городе Ялте, в районе центрального овощного рынка. За что был задержан органами полиции города Ялты. В ходе и доставлен в городское управление внутренних дел. В ходе допроса выяснилось, что я учился в одном из университетов внутренних дел Украины и имею знакомых из среды, из среды офицеров внутренних дел Украины. Потом меня доставили в управление Федеральной службы безопасности, где со мной беседовал сотрудник ФСБ, который назывался Николай. Его интересовали, какие настроения царят в среде сотрудников внутренних дел в городе Днепропетровске в целом, как сотрудники относятся к революции, произошедшей на Майдане независимости, как оценивают действия нынешней власти. Также интересовало, насколько часто приезжают сотрудники внутренних дел на блокпосты в зоне антитеррористической операции и как часто происходит ротация. Особенно его заинтересовали возможные участники антитеррористической операции, бывшие выходцы из Крыма, уроженцы Крыма. Вот. Так как я уже говорил, что совершил правонарушение, мне предложили в обмен на прекращение уголовного преследования сотрудничество. И поставили вам, Николай, передо мной задачу приглашать под любым предлогом своих знакомых сотрудников МВД на территорию Республики Крым. Как только они приедут, сообщать, где они поселились, и новые номера телефонов российских операторов. На что я согласился, так как выхода по сути у меня не было.